사랑하는 우리 성도 여러분들 다시 만나서 반갑습니다. Возлюбленные члены нашей церкви, я рад вас видеть. 제가 오늘 말씀을 좀 늦게 올려서 죄송합니다. Извиняюсь за то, что поздно отправляю вам видео. 오늘 말씀은 마가복음 12장 28절부터 34절까지입니다. Сегодняшнее слово от Евангелия от Марка, 12 глава, 28-34. 말씀 제목은 인생의 중요한 두 관계라는 겁니다. И тема сегодняшней проповеди – два важных отношения нашей жизни. 제가 예전에 보았던 영화 캐스트 어웨이에서 보면 한 사람이 비행기에서 추락해 어느 섬에 이름 모를 섬에 이름 모를 섬에서 생활하기 시작하게 되었습니다. Вот, я раньше видел один фильм, где рассказывается об истории одного мужчины, который попал в один остров из-за экстренной посадки самолета. 비행기에서 살아남은 사람은 이 한 사람뿐이었습니다. 주변에는 아무도 없었습니다. И из этого самолета лишь один человек, этот один человек выжил. 혼자서 섬에서 아무도 살지 않는 섬에서 살아가는 건 쉽지 않았습니다. И ему было нелегко выживать одному в безлюдном острове. 그래서 이 사람은 혼자 사는 게 너무 힘들어서 결국은 옆에 같이 그때 비행기에 떨어졌던 그 배구공 하나를 줍습니다. И из-за того, что ему было очень тяжело находиться наедине, он нашел волейбольный мяч из самолета. 그리고 그 배구공에다가 사람 얼굴 그립니다. И он нарисовал лицо. 그리고 그 이름을 윌슨이라는 이름으로 붙여줍니다. И назвал этот мяч Wilson. 이 홀로 떨어져 있는 이 주인공은 계속 그 윌슨이라는 배구공과 계속 이야기를 나눕니다. И этот главный герой фильма продолжает разговаривать с этим волейбольным мячом Вилсоном. 이 영화에서 중요한 것은 사람은 혼자서 살 수 없다라는 겁니다. И этот фильм рассказывает о том, что человек не может жить один. 누군가와 관계를 나누고 살아갈 수밖에 없는 사람이라는 거죠. Человек – это существо, которое должен находиться в отношении с другими людьми. 그런데 문제는 다른 사람과의 관계를 갖는다라는 게 쉽지는 않은 것 같습니다. Но проблема в том, что быть в отношении с другими людьми – это нелегко. 사람이 살다 보면 관계를 갖고 그러다 보면 갈등도 생기게 되고 싸우게 되고. Когда есть отношения между людьми, взаимоотношения между людьми, возникают конфликты. 그래서 어떻게 관계를 갖고 살아가야 될지도 모른다는 겁니다. И в итоге человек не знает, как жить в отношении с людьми. 그래서 성경은 이 땅에서 사람들과 어떻게 관계를 갖고 살아가야 할지에 대해서 이야기를 하고 있습니다. И поэтому Библия нам рассказывает о том, как мы должны жить в отношении с другими людьми в этом мире. 뿐만 아니라 하나님과의 관계도 어떻게 갖고 살아가야 И 될지. помимо того, Библия особенно рассказывает о том, в каком отношении мы должны находиться с Богом. 특히 보이지 않는 하나님과의 관계를 간다는 건 쉽지 않습니다. Нелегко на самом деле иметь какое-то отношение с Богом, которого мы не можем видеть. 이렇게 보이는 관계 속에서 사람이 관계한다는 것은 어렵지는 않아요. Быть в отношении с существом, которого мы можем видеть, это несложно. 가장 어려운 부분 관계는 하나님과 보이지 않는 하나님과 관계를 어떻게 가질 것인가. Но самое сложное в том, что как мы будем иметь какое-то отношение с Богом, которого мы не можем видеть. 성경에서는 이 중요한 사람과 사람과의 관계, 하나님과 인간과의 관계를 어떻게 갈지에 대해서 잘 설명하고 있습니다. И Библия прекрасно рассказывает о том, как строить отношения с Богом, как строить отношения с другими людьми. 오늘 우리가 읽은 말씀에서 예수님은 우리가 어떻게 이 세상에서 하나님과 인간과 사람과 사람과의 관계를 갖고 살아갈지에 잘 설명해 주고 И 있습니다. сегодняшний текст нам объясняет, какое отношение должно быть между Богом и человеком, какое отношение должно быть между человеком и человеком. 28절에 보면 서기관 중 한 사람이 예수님께 나와 질문을 В 합니다. 28 стихе рассказывается о том, как один из книжников приходит к Иисусу и спрашивает. 모든 계명 중에서 제일 중요한 계명은 무엇입니까? 첫 번째 제일 계명 중에 무엇이 제일 첫 번째입니까? И
он спрашивает, какая первая из всех заповедей? 성경에 성경에 십계명과 수많은 율법과 규례가 있는데 그 중에서 제일 중요한 게 무엇입니까? 라고 지금 물어보고 있습니다. И этот книжник спрашивает, вот в Библии есть 10 заповедей, очень много других правил и законов, и какой из них самый важный? 여러분들 십계명을 보십시오. Вот посмотрите на 10 заповедей. 첫 번째 계명은 뭡니까? Что первая заповедь? 다른 신을 섬기지 말라는 거죠. Да не будет у тебя других богов. 둘째는 우상을 섬기지 말라. Второе, не будет идолов. 세 번째는 여호와의 이름을 망령되이 일컫지 말라. Третье, да, что говорит о том, что мы не звали имя Бога напрасно. 그리고 네 번째는 안식일을 지키라는 거죠. Четвертое говорит о том, что мы соблюдали воскресенье. 첫 번째에서부터 네 번째까지는 하나님과의 관계를 어떻게 할지에 대해 설명하고 있습니다. В 10 заповедях от 1 по 4 заповеди рассказывается о том, как мы должны строить отношения с Богом. 다섯 번째 계명은 뭡니까? Что пятая заповедь? 부모를 공경하라는 겁니다. Уважай родителей. 여섯 번째는 살인하지 말고, Шестое, не убивай. 그리고 일곱째는 간음하지 Седьмая 말고, заповедь, не прелюбодействуй. 여덟 번째는 도적질하지 말고, Восьмое, не воруй. 아홉 번째는 내 이웃의 물건을 탐내지 Девятая 말고, заповедь, 내 이웃에 대해서 거짓 증거하지 말고, не лжесвидетельствовать. 열 번째는 내 이웃의 ближнем. 물건을 탐내지 말라. И 10-я заповедь, не желать того, что есть у ближнего. 이 다섯 번째, 열 번째까지는 이웃과 어떻게 관계를 갖냐는 겁니다. И с 5 по 10 заповеди рассказывается о том, как мы должны строить отношения с ближними. 그리고 또 유대인들의 법칙에 유대인들에 의하면은 성경에서 613가지의 율법과 규칙들이 있는데 И также у иудеев в Библии рассказывается, в Библии есть 613 законов и заповедей. 이렇게 10계명과 613가지의 규칙들, 규례들 이 많은 것들 중에 어떤 것이 제일 중요하냐라는 것에 대해서 율법학자들은 계속 토론이 있었습니다. И вот в Библии есть 10 заповедей, есть также 613 правил и законов. И многие книжники рассуждали между собой, какая заповедь самая большая, самая важная. 우리가 어떻게 행동하며 살아가는지에 대해서 무엇이 제일 중요한가? Они думали, что для нас важнее всего. 그래서 서기관은 예수님에게 물어보는 И 거죠. поэтому этот книжник спрашивает у Иисуса, 무엇이 제일 중요합니까? какая заповедь самая важная? 여러분들, 사람의 갈등은 어디에서 시작됩니까? 서로 중요하다고 생각되어지는 것들이 다른 데서 갈등이 시작되는 거예요. От чего начинается конфликт у людей? Конфликт начинается тогда, когда люди считают разное самым важным для себя. 우리의 생각과 가치관이 어떤 것의 중요성을 두느냐에 따라 갈등들이 생기는 겁니다. От того, что мы ценим, какое качество мы ценим, возникают конфликты. 어떤 사람은 아드나시아니아가 중요하다고 Кто-то говорит, 생각하고 что важно для него 어떤 отношения. 사람은 돈이 중요하다고 Кому-то важны 생각하고 деньги, 어떤 사람은 힘이 кому-то 중요하다고 важна 생각하고 сила. 거기에서 사람들이 이야기하다 보면 갈등이 생기는 거죠. И в процессе этого возникают конфликты. 그런 이런 갈등 속에서 율법학자들이 싸우고 있을 때 서기관이 예수님에게 무엇이 중요합니까? И среди разных споров этот книжник спрашивает, какая первая из всех заповедей? 그래서 예수님이 대답하십니다. И поэтому Иисус 자, отвечает. 성경을 보면 29절 이렇게 말하고 있습니다. В 29 стихе говорится, 제일 먼저 거 보면 들으라 Прежде 이스라엘아 всего, 이렇게 얘기하고 있습니다. Иисус говорит, слушай, Израиль, 들으라 이스라엘. слушай, Израиль. 자, 여러분들 우리가 알아야 될 것은 이스라엘 사람들은 작은 통을 만들어서 그 안에 중요한 말씀을 집어넣습니다. Вот, мы должны знать, что у израильтян есть такие обычаи, где они, когда они ложат важное слово для них в какой-то 작은 какую-то маленькую коробку. 다시. 그래서 그 작게 만든 통을 이마에 이렇게
매기도 하고 팔뚝에 매기도 И 해서 бывает, они носят эту коробку или ящик на лбе и на руках. 그리고 아침 저녁으로 말씀을 외우기도 하고 И они утром и вечером учат эти слова. 언제든지 꺼내서 말씀을 외우기도 하고 읽기도 하고 И они читают слово, когда им нужно, 그래서 이 в любое 늘 время. 갖고 다니는 말씀 이 말씀에 대해서 항상 뭐라고 해요? 선지자는 들으라 이스라엘아라고 얘기를 해요. И люди о этих словах, которые они носят в ящике, говорят: слушай, Израиль. 이것은 예수님이 어떤 의미에서는 그만큼 중요하다는 거예요. 너희들이 꼭 죽을 때까지 명심해야 될 말씀이라는 거예요. И Иисус через эти слова говорит, что это очень важное слово для всех, которое все люди должны помнить до конца их жизни. 너희가 죽을 때까지 암송해야 될 말씀이고 Вот есть слово, это слово, которое человек должен знать до конца его жизни. 아침 저녁으로 외워야 할 말씀이다. Это слово, которое человек должен учить каждый день, каждый вечер. 그래서 들으라 이스라엘아. И поэтому Иисус говорит: слушай, Израиль. 자, 그러면서 뭐라고 말씀하는 첫 번째는 하나님을 사랑하라는 거예요. И также он говорит дальше: Господь Бог наш есть Господь единый. 29절 30절에 한번 읽어보겠습니다. Я прочитаю весь 29 и 30 стих. Иисус отвечал ему: первое из всех заповедей: слушай, Израиль, Господь Бог наш есть Господь единый, и возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всей душой твоей, и всем разумением твоим, и всей крепостью твоею. Вот первая заповедь. 제일 먼저 성경에서 예수님은 뭐라고 말씀하시냐면 우리가 믿는 하나님이 세상에서 유일하신 하나님임을 기억하라고 얘기합니다. Прежде всего, Иисус говорит о том, что мы должны помнить, что Господь Бог наш единый Господь. 수많은 거짓된 우상들과 신들이 있지만 그것들은 모두 헛된 것이고 Есть множество идолов в этом мире, но все это суета, и 우리가 это все ложное. 오직 우리가 믿는 하나님만이 유일하신 살아계신 하나님이라는 것을 잊지 말라는 거예요. Иисус говорит, что мы помнили и не забывали о том, что наш Бог есть единый Бог. 여러분들, 우리의 모든 관계, 하나님과의 관계의 시작은 하나님이 있다. 그 하나님은 유일하신 하나님이다라는 것에서 시작된다는 거예요. Все отношения наши с Богом должно начинаться с того, что мы должны знать, что Бог наш есть единый. 성경을 처음을 보면은 창세기 1장 1절을 보면은 하나님이 있다라는 하나님이 있음에 대해서 시작하는 거예요. В самой начале Библии говорится о том, что был Бог, есть Бог. 그래서 이 성경 전체 66권을 전체를 보면 어떻게 하면 하나님과 인간과 관계를 가질 것인가에 대해서 잘 이야기되어 있습니다. И вся эта Библия, 66 книг, говорит о том, как мы должны строить отношения с Богом. 자, 요한복음 17장 3절을 보면 이렇게 또 말하고 있습니다. От Иоанна 17:3 также говорится: 영생 곧 유일하신 참 하나님과 그가 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이다라고 말하고 있습니다. Говорится: «Сия же есть жизнь вечная, да знают тебя единого истинного Бога и посланного тобою Иисуса Христа». 여러분들도 한번 요한복음 17장 3절을 찾아서 읽어보시기 바랍니다. Вы тоже найдите слова из Евангелия от Иоанна 17:3. 지금부터 좀 시간을 줄 Сейчас 테니까 я дам немного времени. 찾아서 Найдите 읽어보겠습니다. это место Библии и прочитайте. Евангелие от Иоанна 17:3. Это страница 123 Нового Завета. 자, 찾으셨으면 다 같이 한번 읽어보겠습니다. Если вы нашли, то давайте все вместе прочитаем. 3, G3. «Сия же есть жизнь вечная, да знают тебя единого истинного Бога и посланного тобою Иисуса Христа». 우리가 하나님과의 관계에서 그분이 계신 것을 인정하는 것입니다. И в отношении с Богом мы должны признать, что есть Бог. 그리고 그가 보내신 예수 그리스도를 아는 것이다 라고 말하고 있는데 И также здесь говорится о том, что мы должны знать, что есть Иисус Христос. 그런데 여기서 알다라는 것은 경험하다라는 겁니다. Здесь знать подразумевает
испытать, 예수 그리스도가 누구인지 직접 체험하는 것을 알다라는 것. самому испытать, кто есть Иисус Христос. 어쨌든 본문을 돌아가다 가서 29절에 보면 29절 30절을 И 보면 если мы вернемся к сегодняшнему тексту от Марка, 우리 하나님은 유일하신 주, 이 세상을 구원하실 이 세상의 주인이신 분은 오직 우리가 믿는 하나님이다라는 것을 시작해서 그 하나님은 어떻게 관계를 맺을 것인가에 대해서 예수님은 설명하고 있습니다. от Марка 12:29 говорится: Господь Бог наш есть Господь единый единый в этом мире. И здесь говорится о том, как мы должны строить отношения с этим Богом. 그리고 30절에 이렇게 말하고 И 있습니다. в 30 стихе говорится: 마음과 목숨과 뜻과 힘을 다해서 하나님을 사랑하라. И возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всей душою твоей, и всем разумением твоим, и всей крепостью твоей. 우리의 갖고 있는 육체적, 정신적, 영적 모든 힘들을 모아서 하나님을 사랑하는 겁니다. Мы должны возлюбить Господа всем нашим и всей нашей физической силой, духовной силой. 여러분들 누군가를 간절히 사랑해 보신 적 Вот. 있습니까? Было ли у вас такое, что вы искренне возлюбили кого-то? 사랑할 때 어떻게 합니까? Что делаете, когда вы любите? 온 힘을 다해서 사랑합니다. Вы всей силой это делаете. 사랑하는 사람의 기분이 어떤 것이고 Вы смотрите, какое настроение у вашего возлюбленного человека. 무엇을 먹고 무엇을 하는지 궁금해하고 Вы интересуетесь, что он поел, что он делает. 그 사랑하는 사람을 만나기 위해서는 어느 곳인지 달려갑니다. И 찾아갑니다. вы для того, чтобы встретиться с вашим возлюбленным человеком, вы можете пойти куда угодно. 사랑하는 사람을 갖기 위해서는 우리의 모든 에너지를 쏟아부어서 그 사랑을 갖게 됩니다. И чтобы получить любовь от этого человека, чтобы занять этого человека, мы вкладываем всю нашу силу. 그냥 얻어지는 게 아니에요. Это происходит не просто так. 한번 생각을 해봅시다. Вот представьте ситуацию. 사랑하는 사람이 멀리 떨어져 있습니다. Вот ваш возлюбленный, любимый человек находится очень далеко, на расстоянии. 이렇게 만날 수가 없어요. Невозможно вот так встретиться. 자, 그럼 이 사랑하는 사람과 관계를 끝까지 갖기 위해서 어떻게 해야 됩니까? И что нужно сделать для того, чтобы до конца не потерять это отношение с вашим возлюбленным человеком? 더 마음을 쏟게 되고 더 신경 쓰게 되고 노력을 더 하게 되죠. Вы должны больше стараться, больше интересоваться. 그 사랑을 지켜나가기 위해서 계속해서 전화도 하고 Вы должны звонить для того, чтобы хранить эту любовь. 선물도 보내고 Вам приходится отправлять подарки. 때로는 멀리 떨어진 곳이라도 비행기표 사가지고 찾아가기도 Иногда, 하고 если даже это очень далеко, вы покупаете билет на самолет и летите туда. 그래야 그 사랑을 지켜나갈 수가 있어요. И только тогда вы сможете сохранить эту любовь и 그런 노력이 отношения. 없이는 사랑을 지킬 수 없어요. Без такого старания вы не сможете сохранить эту любовь. 하나님과 우리의 관계도 마찬가지입니다. Также в отношении с нами и Богом. 멀리 떨어져 있는 여인 사랑하는 사람과의 관계, 사랑을 지켜나가기 위해 그렇게 온 마음을 쏟는 것처럼 Вот. Для того, чтобы хранить, не потерять любовь с человеком, который находится на расстоянии, мы вкладываем всю нашу силу. 하나님과 우리의 관계도 마찬가지예요. Также в отношении с нами и 우리의 Богом. 몸과 마음과 생각과 모든 것을 쏟아부어서 Все наши мысли, силы, 하나님에게 집중해요. всю нашу любовь мы должны вложить все, что у нас есть, и сосредоточиться на Боге. 그럴 때 사랑을 지켜나갈 수가 И тогда мы сможем сохранить нашу 있어요. любовь. 여러분들의 몸과 마음과 뜻과 생각을 다해서 하나님을 사랑하시길 바랍니다. Я желаю вам, чтобы вы возлюбили Господа Бога вашего всем сердцем, всей душою, всем разумением и всей крепостью. 어떻게 하면 하나님과 더 가까워질 수 있을까? 생각하시고 노력하시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Во имя Иисуса Христа я желаю вам, чтобы вы задумывались о том, как можно любить Бога и как можно больше думать о Боге. 보이지 않는 하나님과의 관계가 쉽지는 않아요. Строить отношения с Богом, которого мы не можем видеть нашими глазами, очень тяжело. 그래서 성경을 읽는 거예요. И поэтому мы должны читать Библию. 성경에서 하나님과 관계를 어떻게 가졌는지 사람들이 Как другие люди строили отношения с Богом. 그리고 기도도 하는 거예요. Мы должны видеть это в Библии, а также мы должны молиться.
그리고 다른 사람들이 어떻게 하나님과의 관계를 갖는지 지켜보는 И мы 거예요. также должны смотреть, как другие люди строят отношения с Богом. 그리고 다른 책들도 읽고. Также читать другие книги. 그래서 하나님과 인간과 내가 어떻게 더 깊은 관계를 가질 수 있는지 고민하고 기도하고 발전시켜 나가야 된다. И стоит задуматься о том, как мы должны строить более глубокое отношение, как мне строить более глубокое отношение с Богом. 그래서 예수님 뭐라고 말하냐? 마음, 목숨, 뜻, 힘을 다해서 하나님을 사랑해라. И поэтому Иисус говорит, возлюби Господа Бога твоего всем сердцем, душою, разумением, крепостью. 두 번째는 인간과의 관계입니다. И второе это отношения с другими людьми. 이 관계가 잘해야지 관계가 잘못하면 서로 싸우고 전쟁도 일어나는 거예요. Если это отношение не будет ладиться, то возникают конфликты и возникает война. 그만큼 관계가 И 중요한데 настолько отношение важно. 우리는 혼자서 살 수 없어요. 그죠? И мы знаем, что мы не можем жить наедине. 그래서 Правильно? 어떻게 살아갈 것인가? Поэтому нам стоит задуматься, как мы будем жить. 둘째는 내 이웃을 사랑하는 거. Второе, возлюби ближнего твоего. 31절에 뭐라고 그러냐면 Что говорится от Марка 12:31. 내 자신과 같이 이웃을 사랑하라. Возлюби ближнего твоего, как самого себя. 다 같이 한번 읽어볼까요? Давайте все вместе прочитаем. 31절. Евангелие от Марка 12:31. Сегодняшний текст. 다 같이 3. Все вместе. Вторая, подобная ей. Возлюби ближнего твоего, как самого себя. Иной больше сих заповедей нет. 세상에서는 어떤 사람들의 관계는 어떻게 하냐? 너는 너, 나는 나. Как в мире люди строят отношения с другими людьми. Вот ты есть ты, я есть я. 너와 나는 다른 존재이고 Ты и я, мы разные существа. 삶도 다르고. У нас разная жизнь. 그래서 네가 어떻게 되든 그렇게 나한테 중요하진 않아. Поэтому мне не особо меня интересует, что будет с твоей жизнью. 나는 별 관심이 없어. Это меня не особо 물론 뭐 интересует. 네가 Конечно, 힘들다면 도와줄 수도 если 있어. тебе тяжело, возможно, я помогу тебе. 그러나 너와 나는 Но 전혀 ты 다른 и я, 존재. мы разные люди. Мы разные существа. 그래 각자 살고 싶은 대로 살자. Будем жить, как хотим. 그런데 예수님 뭐라고 말하고 Ну 있냐면 что говорит Иисус? 내 이웃에 대해서 내 자신과 같이 사랑하라는 거야. Возлюби ближнего своего, как самого себя. 다른 사람의 아픔이 내 아픔이 될 수 있고 Боль другого человека может стать моей болью. 그들의 어려움이 내 어려움이 될 수 있으니 Их трудность может стать моей трудностью. 그렇게 사랑하라는 거야. И поэтому говорится, возлюби так, как самого себя. 여러분들 마태복음 22장 39절에는 뭐라고 말하고 있냐? Что говорится в Евангелии от Матфея 22:39. 다 같이 한번 읽어볼까요? 찾아서. Давайте все вместе найдем и прочитаем. 자, Евангелие от Матфея 22:39. Это страница 27 Нового Завета. 찾으셨으면 Матфея 22:39. Если все нашли, то давайте все вместе прочитаем. 3, 3. Вторая же подобная ей. Возлюби ближнего твоего, как самого себя. 세상에 많은 사람들이 어려움이 뭐냐? Какая трудность у многих людей этого мира? 나를 좀 사랑해 주세요. Они говорят, возлюбите меня, дайте мне любовь. 당신들이 어떻게든 중요하지 않습니다. Мне не важно, что будет с вами. 내가 사랑받는 게 중요합니다. Мне важно получить любовь. 내가 나를 사랑하는 것처럼 당신들도 나를 좀 사랑해 Вот. 주십시오. Я хочу, чтобы вы любили меня так, как я люблю себя. 다 그렇게 사랑받기를 원해. И все хотят любовь. 근데 Все 그렇게 хотят получить 그래서 любовь. 그 사랑을 받지 못하니까 어떻게 됩니까? 불평도 생기고 И 다툼도 생기는 거예요. что происходит, когда они не получают достаточно любви, которую они хотят? Возникают конфликты, возникают неравства. 왜 너는 내가 나를 사랑하는 것처럼 나를 사랑해 주지 않아? Почему ты мне не даешь столько любви, сколько я себе даю? 다른 말로 한다면 너는 왜 Другими словами же, 내가 생각하는 것처럼 너는 나를 생각하지 않아? почему ты не думаешь обо мне столько, сколько я думаю о себе? 나처럼 생각하는 것 좀 생각해봐. Вот попробуй думать обо мне так, как я думаю о себе.
거기서 Столько, 싸움이 сколько я 생기는 думаю о себе. И в процессе этого всего возникают конфликты. 사람들은 자신을 사랑한 것처럼 열심히 사랑해달라고 외치고 또 그 사랑을 받기 위해 노력을 합니다. Многие люди кричат и стараются, чтобы получить эту любовь. 여러분들이 아프면 어떻게 합니까? Что делаете, когда вы болеете? 여러분들이 아프면 내가 세상에 제일 많이 아픈 것처럼 느껴요. Когда вы болеете чем-то, вы чувствуете, будто ваша болезнь, ваша боль больше всего. 또 당신들이 в этом мире. 여러분들 쓰레기에 필요한 것들은 어떻게든지 빨리 사요. Или же, если у вас есть нужды какие-то, вы стараетесь купить как можно быстрее. 어떻게 하면 좀 더 이쁘게 보일까 노력합니다. Вы стараетесь, как мне выглядеть красивее. 근데 성경은 뭐라고 말하고 Но что 있습니까? говорит Библия? 너가 너를 사랑하는 것처럼 그렇게 다른 사람도 사랑을 Вот. 하는 거야. Ты должен любить других, ближних твоих, так, как ты любишь себя. 네가 아플 때 그 느낌이 다른 사람이 그렇게 그런 그 느낌으로 다른 사람이 아프면 그렇게 도와주라는 거예요. Вот. Ты должен чувствовать боль других, как твою боль. И ты должен помогать им. 네가 힘들 때 정말 힘들다, 쉬고 싶다. 다른 사람들이 그렇게 똑같이 느낀다라는 거예요. Вот. Когда тебе тяжело, больно, ты хочешь отдыхать, и ты чувствуешь эту боль, и это должно касаться и других людей. 여러분들이 느껴서 힘드는 그 똑같은 힘듦을 다른 사람들이 느끼고 느끼고 있는 것을 그대로 그 사람들한테 가서 위로해주고 힘들다라는 걸 인정해주라는 거예요. И говорится о том, что мы должны почувствовать боль других людей и пойти и утешать их. 중요한 거는 여러분들이 스스로를 사랑하는 만큼 Важное, 아픈 만큼 그래서 그 아픈 것을 치료하기 위해 노력하는 만큼 다른 사람도 같이 사랑하라는 겁니다. вы должны любить других столько, сколько вы думаете о себе, сколько вы любите себя. 저 사람도 나처럼 아프구나. Вот, ему так же больно, как и мне. 저 사람도 나처럼 힘들구나. Ему так же тяжело, как и мне. 내가 저 사람이 나처럼 아픈데 내가 어떻게 도와줄 수 Вот, 있을까? ему тяжело, мне тоже больно из-за него. Как мне помочь ему? 어떻게 하면 저 사람이 좀 쉴 수 있게끔 도와줄 수 Как 있을까? помочь, чтобы он мог отдохнуть? 나를 사랑하는 것처럼 다른 사람을 사랑하시는 여러분들 되시길 바랍니다. Я желаю вам, чтобы вы возлюбили других, ближних ваших, как самого себя. 사랑하는 성도 여러분들, Возлюбленные члены нашей церкви. 어려운 상황 속에서 우리가 잊지 말아야 될 두 가지 중요한 관계에 대해서 얘기했습니다. Мы говорили о двух вещах, которые мы не должны забывать. 첫 번째는 하나님과의 관계, Первое – это отношения с Богом. 두 번째는 이웃과의 관계. Второе – это отношения с ближними. 이 관계를 잘 만들어 가시기를 축복합니다. Я желаю и благословляю вас, чтобы вы могли строить эти отношения. 그리고 여러분들 스스로 한번 생각해 И 보세요. вот вы тоже подумайте, задумайтесь. 내가 하나님과의 관계를 잘하고 있는가? Хорошо ли я справляюсь в отношении с Богом? 내가 이웃과의 관계를 잘하고 있는가? Как я справляюсь в отношении с другими людьми? 내가 좀 부족한 게 무언가? И какие у меня недостатки? 이 관계를 어떻게 해야 잘 발전시킬 수 있는가? Как можно сделать для того, чтобы улучшить отношения? 생각해 보시고 발전시키기를 예수님으로 Задумайтесь. 축복합니다. Я желаю и благословляю во имя Иисуса Христа, чтобы у вас были какие-то изменения и продвижения. 다 같이 이 시간 기도합시다. Давайте сейчас все вместе помолимся. 기도할 때 내가 하나님을 더 깊이 사랑하기를 원합니다. Будем молиться так. Господь, я хочу любить Тебя больше. 하나님, 내가 내 이웃을 내 몸처럼 사랑하기를 원합니다. Господь, я хочу возлюбить моего ближнего, как самого себя. 기도합시다. Давайте помолимся так. 하나님 아버지 감사합니다. 우리가 하나님과의 관계, 이웃과의 관계를 잘 할 수 있도록 도와주시고 말씀에서 나온 것처럼 마음과 뜻과 정성을 다해서 생명을 다해서 온 힘을 다해서 주님을 사랑할 수 하나님 도와주시옵시고 아버지 우리가 이웃을 내 몸처럼 사랑할 때 정말로 내가 힘든 만큼 저 사람에 대해서 힘듦을 인정하고
그리고 그 사람을 어떻게 하면 더 잘 도울 수 있을지 생각하며 나아가도록 도와주셔서 하나님 아버지 감사합니다. Господь, Отче, спасибо. 오늘 이 두 가지의 말씀을 통해서 어떻게 하나님과 사람과의 관계를 맺을지에 대해서 Мы 배웠습니다. через сегодняшнее слово научились тому, как строить отношения с Богом и как строить отношения с другими людьми. 우리의 상황이 쉽지 않은 상황 속에 놓여 있습니다. Мы находимся в непростой ситуации, 그래서 더 예민해지기 쉽고 поэтому мы больше нервничаем. 모든 것 하나님과의 관계도 힘들어지고 И также тяжело нам строить отношения с тобой, Бог. 이웃과의 관계도 더 어려운 때에 있습니다. Также бывает тяжело строить нам отношения с нашими ближними. 이 상황 속에서 오늘의 말씀을 기억하며 우리 성도들이 살아갈 수 있도록 И Господь, 도와주시옵소서. в такой ситуации помоги нашим членам церкви помнить эти слова. 예수님의 이름으로 Молюсь 기도했습니다. во имя Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 다음 시간에 또 뵙겠습니다. Встретимся в следующий раз. До свидания. До свидания.